Доброго ранку, Україну! І ще одне зіркове інтерв'ю з фестивалю Покров, як і обіцяли, зустрічайте Федір Бондарчук. Ексклюзивне інтерв'ю для телекомпанії Ера із відомим російським режисером та актором Федір Бондарчук. Добрий день. Добрий. День. Спасибо вам большое за время і возможность інтерв'ю. А вас говорят, що вас зглавіли ленфіль. Как вы собираетесь э, поднимать это предприятие? Ведь на данный момент оно убыточно. Как поменять эту ситуацию? Ну, оно и... убыточно, потому что оно просто не, не работает, и а, студия просто находится на грани ну, абсолютного развала и изобрения. Потому что там технические какие-то вещи. Ну, Он снимался как актер в «Белой гвардии», у, у Сергея Снежкина и когда ты заходишь в костюмерно, а там закрытая дыра в полу, через которую бьет пара этажа ниже, закрытого вот слофа, но это уже совсем никуда. Я думаю, что в блокаду она выглядела э, лучше, чем сейчас. Поэтому в первую очередь ее надо просто с, э, перезапустить. Ну вот. А то, что Петербург до сих пор э, э, потрясающе. И востребованное, и огромное количество кино, я уже не говорю про телевидение, снимают в Питере. Я Сталинград весь снял под Петербургом. Там много снимают, а это правильно, и будут снимать. Если там договорятся когда-нибудь, а я надеюсь, что это произойдет скоро, о а возврате налогов, то это превращается в жутко интересную территорию для больших индустрий, в первую очередь для Голливуда, который сейчас снимает в Чехии. В Чехии, в Румынии, в Болгарии только из-за того, что возвращают налоги, не потому, что там какая-то супер, а, супер а, комфортная территория. Только из-за этого. Дешевая рабочая сила и качественная, плюс возврат налогов. Ну вот, а я, скорее всего, такая расстрельная должность, на самом деле. Потому что, кто не сделал, все равно ты во всем будешь виноват. Пойдите, найдите там человека, который... И находиться между, так сказать, художниками, с которыми, к которыми вся страна с глубоким уважением относится. Это и э, все Германы, и Александр Николаевич Сакуров, Но это сложновато. Поэтому я так внутри себя э, поставил, что э, за два года надо сделать так, чтобы э, студия была современная, э, красивая, комфортная, высокотехнологичная, способная э, способная отвечать любому запросу сегодняшних кино... сегодняшних кинематографистов и телевидения, а дальше уже чтобы все-таки Петербуржцы сами занимались ей, и... потому что если ну как-то это будет продолжаться бесконечно, кто-то должен встать так сказать, ну, посередине, даже не так не посередине, между кинематографистами, которая борьба и такие эмоции построены только на одном, на желании э, свою родную землю, ну как это дом, дом родной, да, сохранить и уберечь. Поэтому это такая достаточно э, территория, очень аккуратно надо там э, находиться. Но моя задача просто ее сделать, вот ключи отдать и сказать, ну вот Пожалуйста. Но ваша история очень интересная. Вы хотели поступать в МГИМО? И ваш отец забрал? И... Нет, я не хотел поступать в МГИМО, мне совершенно все равно было куда поступать, потому что мне было 16-17 лет. Вы хотели идти в армию в любом случае, я верно? Я собирался идти в армию, мне было абсолютно все равно, куда поступать. Моя мама хотела, чтобы я не занимался кинематографом. Почему? Ну, чтобы хоть кто-то в семье. Попробовал пожить другой жизнью, но ничего не получилось. В этой ситуации э, папа в конце концов принял главное решение, чему я ему и благодарен. Потому что когда я э, переступил порог Всесоюзного государственного института кинематографии, на это моя жизнь изменилась уже совсем сильно. А, собственно, я туда и переехал вот. Но, да, мама хотела, чтобы я занимался чем-то другим. Бабушка хотела, чтобы я был архитектором. Я закончил, закончил художественную школу. Вот. Но тоже как-то хотела, чтобы я был подальше от кинематографа или от театра, потому что сестра училась в школе-студии МХАТ. Ну, наверное, хотели, чтобы сын не знаю, чего они там думали о себе. Ну, не, все это не получилось. Спасибо вам большое за это интервью. С нами был Федер Бондарчук.